Alexander Andronovich Ovcharov and Indira СМИРНОВОЙ present experimental workshop Studio-Consult.com. We create toolbars for intelligent life and intelligent people. Webbing, art therapy, eco-business, lingo, intelligent meditation, progressive psychology, esoteric culture, mental modeling, wellness, human build. We sell advice which bring you success. Я, Александр Андронович Овчаров, профессиональный психолог-психотерапевт, в соавторстве с популярным тренинг-коучем Индирой СМИРНОВОЙ представляем экспериментальную студию-мастерскую «Консультирования», профессионального коучинга, менторинга в области психологии, альтернативного развития, экономического консультирования. Мы продаем советы, которые приносят успех. На базе студии-мастерской мы развиваем эффективность личности, профессиональные группы, общественные аудитории, экспериментальными методами синтеза экономических, психологических, социальных, альтернативных методов для современного общества профессионалов. В студии-мастерской существуют профессиональные направления психологии, телесно-ориентированных практик, эзотерик-медитации. Действуют экспериментальные направления социально-экономического развития, бизнеса, иностранных языков. На базе авторской экспериментальной студии-мастерской «Консультирования» создано более 70 уникальных тренингов, интеллектуально развивающих программ, вебинаров, консалтинговых решений. Alexander Andronovich Ovcharov and Indira СМИРНОВОЙ present experimental workshop Studio-Consult.com. We create toolbars for intelligent life and intelligent people. Webbing, art therapy, eco-business, lingo, intelligent meditation, progressive psychology, esoteric culture, mental modeling, wellness, human build. We sell advice which bring you success. Экспериментальная студия «Консультирования» – это мгновенная перезагрузка базовых компетенций специалистов, сотрудников, адаптация профессиональных навыков к условиям постоянного развития рынка, тенденций к изменению взаимодействия между производителем и потребителем. Меняется современное общество, меняются тенденции рынка, меняются способы и технологии продаж, позиционирование продукта, услуги, динамика маркетинга, стратегии. Экспериментальная студия-мастерская «Консультирования» изучает потребности компании, бизнеса, анализирует потребность заказчика, создает креативные решения, новые направления, новые способы развития, внедряет прогрессивные формы работы, развивает базовые компетенции сотрудников, создает актуальные специальности под условия трансформации современного рынка. Это необходимо для адаптации нового продукта, услуги, эффективного обслуживания, продвижения, продаж в условиях постоянно меняющихся тенденций. Консультирования дает новые методы презентации, технологии продаж, развивает, адаптирует сотрудников к современным направлениям, создает новые креативные специальности. Арт-директор, успешный спикер, вебер – популярные направления, пользующиеся наибольшим спросом у современных компаний. Приобретайте консультации или заключайте годовой контракт на обслуживание компании по развитию сотрудников. Alexander Andronovich Ovcharov and Indira СМИРНОВОЙ present experimental workshop Studio-Consult.com. We create toolbars for intelligent life and intelligent people. Webbing, art therapy, eco-business, lingo, intelligent meditation, progressive psychology, esoteric culture, mental modeling, wellness, human build. We sell advice which bring you success.